Что, сбежал зверь, да? Вот. Чего, мальчик? Он сбежал куда-то, да? Насекомый этот. Куда-то делся. Можно сухой корм сочетать, зато проблем. Если вы решили кормить готовыми кормами, строго придерживайтесь его. Также и наоборот. Если вы даете малышу натуральную пищу, то готовые рационы, будь то влажные или сухие, ему уже не подойдут. Только благодаря правильному кормлению ваш беззащитный комочек вырастет большую красивую кошку. Зверугу. Да. Я думаю, легче покупать вот все-таки готовый корм и все. И паштетики, например, тоже фирмы. И все. Не будем думать, какой сосиской ее кормить. Или что, где сегодня взять мясо, чтобы Майку покормить, да? Просто кормить натуралкой реально тяжело. Супом же, блин, не будешь кормить. А где мой... А, вот. Слушай, она реально того жучка ищет. Пускай ищет. Он, может, уже смылся. Да, смысл, конечно, давно. Да, она его подкоп, смотри. Начинала играться, я ее начал снимать, все, она начала мыться. Светке с Нафиной сперли деньги с карточки опять.
Как такое может быть, Валер? Вот сегодня. Много. Я не знаю. Да много у нее и не было. Слушай, ну как можно... Ой, Да я все равно звук буду этот тереть. как можно снять деньги? А почему Сбербанк за это не отвечает? Я не понимаю. Это что, не в его интересах? Как человек доверился этому банку, положил на него средства, их умыкнули? Интересное кино. Так это так Сбербанк может воровать деньги своих вкладчиков. Докажи, что не он. А? В течение какого-то времени любую транзакцию можно отменить. Это как? Ну вот так вот. Я пошел в магазин, оплатил покупки, а потом позвонил в банк и сказал, что это не я, и надо отменить эту транзакцию. И Сбербанк отменит, деньги уйдут назад, и начнется разбирательство. Просто у нее уже такая хрень была, ей не вернули деньги в прошлый раз. Она ходила в Сбербанк и ни хрена. Вот как такое Ну, вообще? Что за что-то, хрень? значит, она не до конца делает, не совсем понимает, что происходит, и не совсем понимает, что делает, наверное. Я так понимаю, через приложение. Чё? Расшатываюсь. И продолжаем дальше. Ну, вообще кино снимаем. Ой. Про тигра.
Тишкин. Вкусненько. Слушай, он прокусывает ее или нет? Да, вроде да. Ага, и на тренажере надо сразу же. Бах. Ба-ба-ба-ба-бах. Как-то она пакетик свой обошло. Нет, не обошло. Кушает, маечка, кушает.
засыпает. Вот так. Все. А! Да за что она? За волос. За волос?